Всем привет! Сегодня отмечаем праздник День России. Коптим рыбу. Кто-то ест рыбу. Да что ты платишь, я опять ем, братан. Такие беседки тут. Так аппетитно. Да. Так аппетитно, только Валерчик здесь ест. Так аппетитно. Достопримечательно здесь, Валерчик. База Серебряный ручей. Хранилище практически заполнено, братан. Да. Можно уже рожать. С флагами День России. Там бассейны, бани.